Паршой ржавчиной она покрыта. Гиблым лесом завалена. Прокислой водой рукотворных морей залита. Братья крепыши, сибиряки, и подвиг их творческий уже напрасны. Где взять веру в завтрашний день? Ведь она без народной песни, пляски, радости невозможна. Сброд и шпана рождает злобное сбродное искусство. Народ, народное ликующее. И где же наш народ? Куда он был? Куда уехал? Надолго и песни забрал с собой. Thank you.
Лёшка, Лёшка. Екатерина Варнава. Варнава. Завр, заходим. А, подожди. Тот, куда пошел? Хореограф-постановщик, да? Хореографы. Хореографы, постановщики. Давай, шла, стоп. Хореографы-постановщики, так? Да. Хореографы-постановщики. Завр, заходим, Марина записала. Режиссер. А можно я не буду одна? Давайте мы втроем. Вот у вас рука, вы не понятно, кто его. Режиссер, Валентина вам будет, пошла. Ну, двое, я одна. Единственное, кто привыкла со мной ходить всегда, да? Группа «Свита». Группа «Свита». И Лёха. И. Это был обычный день. Это было знойное утро. Это была зимняя ночь. Я не понимал, как будто путь не так одинок, когда бок о бок с тобой твоя кавалерия. Мысленно строю мосты, верю в холсты чистые, больше доверия близких не передать тех слов. Порой достаточно взгляда искры, пора разжечь костров. Все это в тетради запрятал за почерком. Если раньше я был в одиночестве, то теперь я дни и ночи с теми, кто на деле проверенный. Спасибо за метку на дереве. Главным героем стану этих наскальных комиксов. Плавно сойду с экрана. Не потеряться бы в поисках счастья для человека, для одного или для всех остальных. Пусть им подарят тепло. Мой обыденный стих ставит зарубки на сердце, как по следам наших первопроходцев. Если тобой правит любовь, помогает даже небо и солнце. Сказать бы да композитору на вопрос, есть ли там истина. Дань уважения Виктору, твои записи пустые. Сразу пойдет, сразу. И года. Ну, там записи не будет, мы просто отойдем.